Виталий Константинович, другая ваша специализация после кардиологии – это медицина сна. Остановки дыхания во время сна, я знаю, вы очень долго и тщательно изучали эту тему. Да, остановками дыхания и вообще медициной сна я занимаюсь с начала 2000-х годов. Именно тогда в нашей больнице было куплено диагностическое оборудование для выполнения полисомнографии, что позволяет диагностировать большинство заболеваний, связанных со сном и проявляющихся во время сна. Потом я переключился в основном на проблемы медицины сна, связанные с нарушениями дыхания во сне, потому что мне это как кардиологу ближе. Все-таки бессонница, инсомния – это скорее прерогатива психиатров, потому что нарушение сна, именно вот как в виде бессонницы, это обычно симптом депрессий, неврозов, хронического стресса, а этим как раз занимаются психиатры, как бы в нашей стране к ним по инерции не относились. Действительно, проблемы с работоспособностью, с уровнем бодрствования, с дневной сонливостью могут возникать не только у хронически недосыпающего человека или у пациента с инсомнией, но и у человека, который имеет проблемы с нарушениями дыхания во сне. Храп – это всего лишь, скажем, надводная часть айсберга, потому что храп – это только один из симптомов данного заболевания. Более серьезные симптомы – это остановки дыхания, о которых обычно знает человек со стороны близких, которые имеют возможность наблюдать его сон со стороны, потому что остановки дыхания возникают исключительно во время сна, но во время сна, конечно, сознание отсутствует, поэтому человек не может осознать, что у него прерывистое дыхание во сне. И крайне неприятный симптом, который возникает при частых остановках дыхания, это дневная сонливость. У меня бывали пациенты, у которых возникало по 70, к примеру, остановок дыхания в час. Фактически это выглядит так. Дыхательная пауза в 30-40 секунд, несколько вдохов-выдохов, опять пауза, опять подышал, и так всю ночь. Вот так может набраться 70 остановок дыхания в час, 60, 80. Ну, то есть примерно каждую минуту останавливается дыхание. И всякий раз сон прерывается. Он прерывается не до полного пробуждения, именно поэтому человек не осознает, что у него было огромное количество остановок дыхания. Но сон переходит в более поверхностный, и когда это случается каждую минуту, фактически глубокого сна у такого человека нет. И формально он проводит во сне, может быть, те самые 8 часов, но поскольку нет глубокого сна, выспаться, чувствовать себя бодрым и работоспособным практически невозможно. И снижение памяти, внимания, сообразительности, работа не со стопроцентным КПД, а, скажем, там, с 50%, когда ты работаешь не на полные свои возможности. Это частая очень проблема у таких людей. И поэтому прежде всего стоит насторожиться тем, у кого, кроме храпа и остановок дыхания, по свидетельству близких, есть дневная сонливость. Это очень серьезный симптом, который может говорить о том, что остановок дыхания не 2, не 3 в час, а десятки в час и, соответственно, сотни за ночь. Вот вы сказали, что у вас был пациент, у которого там за час 70 остановок. А как вы это устанавливали? Это специальный прибор устанавливается? Да, это как раз та диагностическая медицинская техника, о которой я упомянул в начале обсуждения этого вопроса. То есть сейчас проведение полисомнографии, то есть того исследования, которое проводится в клинике, с необходимостью дежурить персоналу, с необходимостью пациенту спать обклеенным многочисленными датчиками, в том числе и на голове, сейчас такая необходимость отпала, потому что эти устройства стали гораздо более портативными. И полисомнография, безусловно, не утратила своего значения для ряда клинических ситуаций, но для диагностики апноэ сна в большинстве случаев полисомнография сейчас не нужна, и мы можем проводить диагностику с помощью таких портативных устройств, которые напоминают холтеровские мониторы ЭКГ, но там записывается электрокардиограмма, а здесь записываются параметры, относящиеся к дыханию, и плюс сатурация. Ну, про сатурацию теперь в эпоху ковида все знают, что это такое, только это неоднократное измерение, когда мы накладываем на палец этот датчик, пульсоксиметр, это мониторирование сатурации в течение всей ночи и построение кривой. Ну, наряду с другими кривыми, которые мы получаем, там ЭКГ,
воздушный поток, движение грудной клетки, движение живота, позиция тела. Эти показатели мы получаем в ходе кардиореспираторного мониторирования. Сейчас это основной метод диагностики нарушений дыхания во сне. То есть сатурация падает, да, у людей, у которых проблемы? В том-то и дело, что вот с каждой остановкой дыхания кривая сатурации, она идет вниз. А когда человек подышал, сделал несколько вдохов-выдохов, кривая сатурации возвращается к исходному уровню, потом опять падает, и вот в виде такой синусоиды она выглядит у пациентов с тяжелыми нарушениями дыхания во сне. А это состояние лечится? Ну, безусловно, диагностика не имела бы смысла, если бы не было лечения. То есть помимо того, что я могу сказать пациенту, у вас 70 апноэ в час, я могу ему предложить эффективный метод лечения, потому что наиболее успешно как раз лечатся случаи тяжелого синдрома апноэ сна. В этой ситуации, применяя аппаратное лечение, буквально за считанные дни мы можем добиться кардинального изменения в лучшую сторону самочувствия пациента. Приходится слышать от пациентов реплики о том, что он последние годы фактически не жил. И то, что он фактически не жил последние годы, он осознал, получил возможность осознать благодаря современному лечению. Несколько менее успешно, как ни странно, лечатся легкие степени апноэ, потому что аппаратное лечение не всегда удобно таким пациентам, а хирургия тоже не всегда эффективна. В этих случаях мы ищем, какой фактор вносит наибольший вклад в развитие остановок дыхания и пытаемся его устранять. У кого-то это избыточный вес, у кого-то это неправильный прикус, у кого-то это длинный небный язычок, большие миндалины, то есть нет какой-то единой причины храпа и остановок дыхания. И задача врача как раз установить, что вносит наибольший вклад у пациента, у конкретного пациента в эту проблему. Нет универсального способа лечения храпа и апноэ. Это патология, скажем так, она возрастная или и молодые люди тоже страдают? Действительно, молодые люди встречаются, и мне попадались люди и в 20 с небольшим лет с тяжелыми остановками дыхания во сне, с тяжелым синдромом апноэ сна. Но, конечно, это в большей степени проблема людей во второй половине жизни. Мы это можем примерно представлять и просто из наших жизненных наблюдений. В 30 лет, скажем, мало кто храпит, да? Да. А в 50, наверное, уже половина храпит. Да, в 70 в той или иной степени храпят практически все. Примерно так же и нарастает частота синдрома апноэ сна. Безусловно, не каждый храпящий имеет остановки дыхания во сне. Но эта тенденция возрастания частоты этой проблемы с возрастом, она ровно такая же, как и в отношении храпа. Плюс с годами мягкое небо становится более дряблым, оно провисает, западает, и стенки глотки во время сна захлопываются. А когда они не захлопываются, но сопротивление мягких тканей воздушной струе высокое, воздушная струя вызывает вибрацию мягких тканей во время сна, а мы это слышим в виде звука храпа.